Так, первый столб имана, первый столб веры, это что? Вера в Аллаха Субхану ва Тааля. Вера в Аллаха Субхану ва Тааля включает в себя веру в 4 вещи. Вера в Аллаха включает в себя веру в 4 вещи. Первое – это таухид ар-рубубия, то есть единственность Аллаха в господстве. Вера в таухид господства. То, что Аллах Субхану Тааля единственный Господь. Второе – это вера в таухид аль-улухия. Таухид божественности или достопоклоняемости. Что только Аллах Субхану Тааля, Он достоин поклонения. И нужно отказаться от поклонения всем другим, помимо Него. Третье – это что? Вера в имена и атрибуты Аллаха Субхану Тааля, в Его высочайшие, прекраснейшие имена, высочайшие атрибуты. Таухид аль-асма ва сифат. То есть таухид имен и атрибутов. И четвертое – это вера в существование Аллаха Субхану Тааля. Потому что среди людей есть и такие, которые вообще не верят в существование Творца. Начнем с конца. Вера в существование Аллаха Субхану Тааля. В последние века очень распространились эти убеждения, которые не были распространены ранее. В древние времена убеждения, называемые атеизмом, иль-хад, отрицание существования вообще Творца, единого Творца. Если вам приходится говорить с человеком, который не верит в существование Творца, то вы должны знать, что существование Творца подтверждается в общем виде разумом, раз, физическим восприятием, два, естеством, фитра, 3, и шариатом, 4. То есть тем, что не спасал Аллах Субхану ва Тааля. Итак, чем подтверждается вера, доказывается вера в существование Аллаха Субхану ва Тааля? 4 вещи. Какие? Аклем, то есть разумом, фитрой, физическим восприятием и шариатским текстом. Да. Откровением от Аллаха Субхану ва Тааля, который не спосылается. Итак, первое – разум. Разум, здравый рассудок, нормальный рассудок, он отказывается. Он отказывается не верить в существование Аллаха Субхану ва Тааля. Нормальный разум считает абсурдом отсутствие у этого мироздания. У этого мироздания с его великолепной, с его удивительно гармоничной, то, что создал Аллах Субхану ва Тааля из галактик, с этим порядком, до удивительной гармонии, которая есть в этом мире. Разум отказывается считать вот это правильным. Как это так? Вот этого мироздания с его вот этой великолепной гармонией и вот этим порядком удивительным и точным нет создателя, нет управителя. Поэтому Аллах Субхану ва Тааля указывает на вот этот довод в Коране, в суре Тур. Некоторые люди начинают приводить для доказательства существования Аллаха Субхану ва Тааля свои какие-то доводы, свои какие-то теории, свои какие-то аргументы, построенные на их собственных умозаключениях. Этим занимаются философы. Но, вот посмотрите, когда мы доказываем существование Аллаха Субхану ва Тааля на основе разума, мы тоже должны обратиться на те доводы разума, к которым нас направляет Аллах Субхану ва Тааля. Аллах в Коране, суре Тур, в кратких словах разъясняет вот это. Чем доказывается существование Аллаха Субхану ва Тааля? Ам хулику мин гайри шей'ин, ам хумул халикун, ам халаку ас-самавати валь ард, баль ла юкинун. Неужели, Аллах Субхану ва Тааля говорит, неужели их сотворение произошло само по себе? Или же они являются творцами? Или они сотворили небеса и землю? Субханаллах. Неужели их сотворение произошло само по себе, говорит Аллах Субхану ва Тааля. Любой разумный человек знает, что ничего само по себе не возникает. Всегда есть тот, кто сделал это. Человек смотрит на любой какой-то предмет, смотрит на этот стол. Кто-то создал этот стол. Человек смотрит на картину, кто-то написал эту картину. Хорошо. То есть на вещи, которые вокруг него, обязательно у них есть тот, кто это сделал. А как же тогда галактики? Как же тогда
звезды, как же тогда реки, как же тогда моря, как же смена ночи и дня, как же восход и закат солнца, как все эти созвездия, как эти растения и животные. Все это доводы разума, которые обязывают нормальный рассудок к вере в Создателя, во Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. Это доказательство чего? Разума. Далее мы сказали второе, чем доказывается существование Аллаха Субхану ва Тааля. Физическое восприятие. По-арабски это называется аль-хисс. Физическое восприятие. Что это значит? Пример. Тебя постигает печаль, горе, бедствие. Ты оказываешься в крайней ситуации, в затруднении. И ты поднимаешь руки к небу, и ты просишь Всевышнего об избавлении. Ты говоришь: Я Раб, о Господь, о Господь. И вдруг, неожиданно, совершенно неожиданно, ты не ожидал, потому что было безвыходное положение. Неожиданно приходит избавление от Аллаха Субхану ва Тааля. Это довод, это довод. У каждого из нас были такие случаи. Это довод, полученный каким путем нами? Физического восприятия. То, что с нами случилось, то, что мы видели, то, что с нами происходило. Примеры этого еще в Сунне. История, когда пророк алейхиссалату вассалям находился на минбаре. И начал просить Аллах Субхану ва Тааля: Аллахумма агисна, о Аллах, дай нам дождь. На небе не было вообще ни одной тучки. Ничего, что как-то могло предвещать дождь. Аллахумма агисна, пророк алейхиссалату вассалям поднимал руки, просил Аллах Субхану ва Тааля, и сказано в хадисе: еще не успел он спуститься с минбара, а уже с его бороды стекала дождевая вода. Другой пример, история известная, наверное, всем вам, о 3 путниках, которые укрылись в пещере от дождя, и потом упала скала и закрыла вход в пещеру, они не могли выбраться из этой пещеры, и каждый начал просить Аллаха Субхану ва Тааля об избавлении. Все взывать стали к Аллаху по очереди, и Аллах Субхану ва Тааля заставил вот эту скалу мощную, которая закрывала вход в пещеру, подвинуться, и они все это видели своими глазами. Это доказательство чего? Хисс, да? То есть физическое восприятие. Третье доказательство – естество, фитра. Если человек имеет естество не искаженное посторонним влиянием, то обязательно верит в существование Аллаха Субхану ва Тааля. Оставь рожденного ребенка без вот этих влияний посторонних, без идеологий мерзких, вводящих в заблуждение, он будет на этой фитре, он будет в этом естестве, будет понимать существование Аллаха Субхану ва Тааля. Пророк алейхиссалату вассалям поэтому сказал: куллю маулудин юладу аля аль-фитра. Каждый младенец рождается в фитре, то есть в естественной склонности к таухиду, к исламу, а затем уже родители его юхавидани, юнассирани, юмаджисани. Родители делают из него иудея или христианина, или огнепоклонника, зороастрийца. Это третий довод. Довод чего? Фитры, то есть естества. Что касается теперь доводов шариата, то есть того, что не спасал Аллах Субхану ва Тааля, доказательства своего существования, их очень-очень много. Более того, Ибн аль-Кайим, второй шейх аль-Ислам, Ибн аль-Кайим, рахималлаху та'аля, он говорит, смотрите такие слова, что в Коране вообще нет ни одного аята, в котором бы не было указания и довода на единобожие, на существование Аллаха Субхану ва Тааля и Его единственность как Господа, Бога. А почему мы начали с вами с приведения доводов разума? Почему не начали с приведения доводов шариата? Доводы шариата важнее. Почему? Потому что кому мы будем разъяснять этот вопрос, что есть Аллах Субхану ва Тааля? Мы будем обращаться с этим разъяснением к людям, которые не верят ни в Коран, ни в Сунну. Они не верят в Аллах Субхану ва Тааля. Как может быть для них Коран и Сунна доводом? Шариат доводом. А если, конечно, человек верит в шариат, если верит в Коран и Сунну, тогда для него доводов Корана и Сунны достаточно. То есть у него потребности в доводах акля, уже в доводах разума у него нет. Более того, здравый рассудок – это правило, которое тоже нужно знать. Здравый рассудок, нормальный рассудок, он никогда не вступает в противоречие с тем, что говорится в Коране и Сунне, с тем, что передано от Аллаха и Его посланника. И если чей-то разум, какой-то разум видит какое-то несоответствие в шариате, то, с чем не согласен он,
видит в шариате что-то, что противоречит истине, то сразу должно быть понятно, что этот разум испорченный и извращенный в той мере, в которой он не согласен с шариатом. Хорошо? То есть причину ищи в этом рассудке, который испорчен, а не в шариате. Так, первое, что включает в себя вера в Аллаха Субхану ва Тааля, это вера в существование Аллаха Субхану ва Тааля. Второе, это вера в господство Аллаха Субхану ва Тааля, что Он единственный Господь. То есть Он единственный Создатель, Наделитель, оживляющий, умерщвляющий, управляющий всеми делами, властвующий во Вселенной. Это тавхид ар-рубубия называется, тавхид господства. Третье, это вера в единственность Аллаха Субхану ва Тааля, в божественности, то есть в праве на чье-либо поклонение. Это тавхид аль-улухия называется, мы с вами проходили раньше. И четвертое, это вера в обладание Аллаха Субхану ва Тааля божественными именами и атрибутами, тавхид аль-асма ва-сифат. Что такое тавхид ар-рубубия, тавхид аль-улухия, тавхид аль-асма ва-сифат? И тавхид вообще мы с вами проходили на первых занятиях. Нужно это повторить, и, конечно же, это из наиболее важных вещей, которые нужно знать, и, конечно, на экзамене об этом вы будете спрошены, иншаллаху та'аля.